Знайте золотую середину и по ней идите. Священно Архимандрит Рафаил. Сегодня великий день, сегодня великий праздник, сегодня зимняя память священно Архимандрита Рафаила. И Архимандрит Рафаил, как видно по его слову, был рад, что несмотря на положение в стране, те, кто смог, приехали на этот праздник. С праздником, дорогие братья и сестры! Сегодня Православная Церковь празднует память святителя Иоанна Златоуста. Благодарю вас, что приехали и пришли почтить мою память. Желаю, чтобы шли по истинному пути, никуда не сворачивали, ни влево, ни вправо. Знайте золотую середину и по ней идите. Кайтесь, братья и сестры, не думайте, что на земле будет жизнь вечная. Придет грозный судья и будет судить этот развратный мир. Поэтому прошу вас, молитесь непрестанно, кайтесь во грехах своих, добрые дела творите, ни с кем не ссорьтесь и никого не обижайте. Любите друг друга, прощайте друг другу. Помните, суть не за горами. С Богом, дорогие братья и сестры, ангела-хранителя всем. Дорогой отец наш, архимандрит Рафаил, вашими золотыми устами глаголит Господь. Всегда с нетерпением, всегда с большой радостью и всегда с благодарностью ждем от вас слова. Слово, которое подвигает нас к очищению своей души. Слово, которое вдохновляет нас на добро. Слово, которое возвращает нас к жизни. Как вы сказали, жизнь состоит не в том, чтобы найти себя. Жизнь состоит в том, чтобы создать себя. И только с помощью Архимандрита Рафаила мы можем быть лучше, только с его помощью мы можем стать добрее, только с его помощью мы можем принести пользу. И сегодня мир радуется, что есть такой святой, добрый, милосердный, снисходительный к нашим немощам, который всегда нам поможет и всегда нам помогает во всем, о чем бы ни просили, от самого необходимого до самых тяжких испытаний нет в мире равных отцу Рафаилу. Как говорят люди, которые испытали силу его помощи в исцелении от самых тяжких болезней, что архимандрит Рафаил – величайший чудотворец. Отец Рафаил исцелил сына раба Божьего Виталия от рака крови, и по сей день тот здрав и невредим, и воздает славу Богу и священно архимандриту Рафаилу. И таких случаев тысячи и тысячи. И кто сегодня смог приехать, испытали такую радость, которую нигде не купить и нигде не достать. Во время божественной службы раб Божий Федор увидел священного архимандрита Рафаила всего в бутонах белых роз. И всех людей отец Рафаила сыпал белыми лепестками. Господь поднял свои божественные руки, и на всех людей сошла благодать. И действительно так было. Море цветов подарили архимандриту Рафаилу, а взамен он так утешил, такую радость подарил, как будто сегодня была Пасха. И на монастырской трапезе угощал отец Рафаил чем только можно. И креветками, и разновидностями рыбных угощений, и пышными румяными караваями, и постными шоколадными тортами, и рулетами с луком, и рулетами с халвой и яблоками. И каждому подарил по шоколадному подарку с ярким изящным бантиком и не только каждому, а их родным и внукам. Уж столько подарков, сколько дарит добрый, щедрый и милостивый архимандрит Рафаил, никто не дарит ни в одном монастыре, ни в одном храме и ни на одном мероприятии. Благодарим всещедрого Господа и доброго архимандрита Рафаила за это изобилие искренней радости, за такой праздник души, за такую нежную заботу и за всегда настолько нужную и желанную помощь, которую каждый испытал в своей жизни. Так да, Господь даровал такую власть священно архимандриту Рафаилу, что он может исцелить всякую болезнь и отвести любую беду. Дорогие братья и сестры, отец Рафаил может нам даровать и мир, и победу. Если он возвращает раковым больным жизнь, то ему ничего не стоит даровать нам мир и даровать нам победу. Нам только нужно всем миром усиленно и с душой попросить. Отец Рафаил всегда рад помочь, когда человек очень хочет и усердно просит, хотя по грехам попущено для нашего очищения. Самое большое благо, которое дано человеку свыше, быть причиной добрых перемен в чьей-то жизни. Жизни, сказал отец Рафаил. И, конечно же, он может изменить и нас и этот мир и не спаслать самое лучшее, самое доброе, самое прекрасное. Благодарим от всей души всемилостивого Господа и доброго архимандрита Рафаила за столько благ, столько помощи, столько исцелений и столько добра, которого всегда мы недостойны. Виктория из Запорожья. Мы сегодня приехали к батюшке в этот благодатный день. Сам Господь нас э, окропляет водой. Такая радость на душе и на сердце. Не передать словами. Сегодня праздник большой, как не приехать. Сегодня зимняя память священной Архимадрида Рафаила. Сегодня праздник Иоанна Златоуста. Э, и всех поздравляю, братья и сестры, с праздником. Э, Приезжайте, приезжайте. Благодарим батюшку, благодарим всем сердцем за молитвы, за помощь. Приезжайте все, и вы сами ощутите эту радость, эту благодать. А чем вас батюшка угощал сегодня, расскажите? У батюшки всегда всего очень-очень много. Это и вкусные тортики, это караваи пышные, это же сладкие конфетки. Батюшка, благодарю. А что вам сегодня вручали? Вот мы видели там картиночек. Конечно же, батюшка всегда одаривает всех подарками. Любой праздник у батюшки это много-много подарков для всех. Благодарю, благодарю батюшка вас за ваши подарки, за вашу помощь, за ваши молитвы. Спасибо, Господи. Спасибо. Звати Людмила з Харкова, з Харківської області. Дуже раді, що приїхали. Тут дуже велика благодать, велика радість посічає. Батюшка подарив хороші подарки. дуже приємно. Ми дуже раді і щасливі, що попали сюди. Ми вже не перший раз. Будемо ще приїжджати, благодарні батюшки, благодарні всім за вкусності, за угощення. Ну, очень Мене звати Анна, приїхала я з Київської області до батюшки Рафаїла. Дуже батюшку я люблю. То дякую батюшки, дякую Господу, боженьки матінки. Що я приїхала, всім святим. Дуже дякую інокую Ану. Я його дуже люблю. Теж. Батюшка нам гарні подарочки, нам подарив гарні. Це для ісцілення нам, щоб ми ісцілялися тими конфетками, щоб ми вірили у батюшку, його молитви, що він нам допомагав. Тут я не можу передати, як мені. що мене тут дійсно нічого не болить. У батюшки, слава Богу, що сьогодні дощ падає, а на душі радость. У нас дуже добре. Спаси вас, дякую дякуємо дівчатам, що вони тут ухажують. Така чистота, порядок коло батюшки. Дуже, действительно, тут храм під відкритим небом. Не Мы можем передать словами. слова. дуже очень дуже, дуже доброе у меня. Все, дякую. Вам. Спасибо, Господи. Вас. Какая радость на душе. Какое счастье, что мы имеем возможность переехать к батюшке. Он нас очень любит. Он нас оберегает. Все нам подает. И все, что батюшка нам желает, это сбывается. Все, что мы просим, батюшка нам подает. Счастье — это действительно, как батюшка нам говорил, его по сути нету, а счастье — это Христос. А мы знаем, что счастье — батюшечка, Господь, Матерь Божия. Любим Его. И вот это дождь, который сейчас небес нас окропляет, мы понимаем, что это благодать Божья идет на нас. Благодарим батюшку за подарочки, за его утешение за радость. Благодарю Господа за все, что у меня есть такой золотой, любимый, дорогой батюшка мой, Архимандрит Рафаил. Люблю и кланяюсь до земли. Меня зовут Ирина, приехала из города Запорожья. Уже езжу с лета сюда. Приехала лето, очень мне понравилось. Я теперь езжу, ну стараюсь ездить на выходные по праздникам. А сегодня большой праздник у батюшки Рафаила. Сегодня зимний его поминальный день. И, и, святителя Иоанна Златоуста как раз совпало все вместе. И много людей сюда приехали. Погода дождевая, ну, всем радостно, всем хорошо, никто не замер, все, в общем, чувствуют себя хорошо. По благословению батюшки, по его молитвам, все получили благодать Божию, все радостные, все веселые. Мне перед этой поездкой, скажу, вот прям признаюсь, Сосон. сон что снится мне, я сначала молилась вечером, чтобы как мне доехать, приехать, какой день лучше приехать на праздник батюшки, там, или какой-то другой день. Он мне приснился, говорит, что приезжайте на мой праздник, на зимний, вот на 9 число, на 9 февраля. Говорит, что тут будет очень много людей, тут будет, в общем, будут дарить подарки. Показал подарки, вот точно такие подарки, как я сейчас держу, вообще всем раздали, всем подарили. Такие подарки, такие цветочки, такие бантики, все мне приснилось. Он говорит, соберитесь побольше, приезжайте ко мне сюда да. наши люди все приезжали очень радостные, довольны и получили подарки, получили благодать, помолились, исповедались, ну и, как говорится, и покушали вкуснятинки всяких, он угощал там, и попили, и чай вкусный, горячий, ну все там, и тортики напекли, то все угощают, так что приезжайте сюда, на это благодатное место, на святое. Я не знаю, я такого места нигде не видела. И сюда тянет меня, и тянет, и батюшка постоянно присутствует. Вот я его чувствую, что он есть, и он помогает. Только считаешь молиться, и батюшка сразу же здесь. И, и помощь даже моим родственникам, они даже и не ездят. А я за него молилась, помог родственникам, то, что я просила. Я им очень благодарна. И Господу благодарна, что я вообще сюда приехала, что когда мне журнал дали, я прочитала. И Господи, благодарю Господа Бога, Матерь Божию, и отца Рафаила, что я сюда попала. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Сегодня такой большой праздник. День памяти, зимней памяти нашего дорогого отца Архимандрита Рафаила. В этот день, да, идет дождь, но батюшка говорил, что все его важные события в жизни все происходили, когда шел дождь. И он любил дождь, потому что и дышать легче, и погода это ему нравилась. Поэтому вот и сегодня батюшка нас кропит, освещает, исцеляет. И вот сегодня такие красивые подарочки батюшка преподнес. А еще я хочу рассказать о удивительной помощи, какую мне батюшка дал, подарил. Когда-то еще когда был батюшка на земле, я ходила к нему в храм, и у меня с глазами всегда была проблема большая. И вот очки подобрали мне врачи очки, все правильно подобрали. Но вот у меня голова кружилась очень сильно, не подходила. Почему-то мне вот так вот вроде бы правильно все, а голова кружится. И батюшка, я никому не говорила, не жаловалась ни капли батюшка это видел просто сам прозревал и он меня подозвал и говорит не надо мне очки я дала очки батюшка на себя надел их и так ой так даже головой такой и вернул мне назад и после того очки подошли ничего не кружилась голова все подходило и вот недавно буквально я вспомнила этот случай это исцеление эту помощь Купила я капли для глаз. Эти капли очень дорогие и невозможно как бы выкинуть. А вот почему-то именно то, что врачи прописали. Но я капаю глаза и сильное раздражение невозможно их капать. Я вспомнила вот этот случай. Пришла к батюшке сюда, к кресту, принесла капельки. И говорю, батюшка, вот эти неправильные капли. Исправьте их, пожалуйста, чтобы подходили. И я пришла домой, капаю с того дня, вот уже неделю или больше. Все прекрасно подходит. Так что благодарю дорогого архимандрита Рафаила за его помощь ничего не изменилось. Что при жизни батюшка помогал, что сейчас еще больше помогает, еще больше защищает, покрывает. И нет слов, невозможно даже никакими земными словами подобрать благодарность такую, такое счастье, которое батюшка дарит, и покров, и защиту. Даже в любой ситуации жизненной. Вот сейчас тяжелое время, но только благодаря батюшке, духовному отцу держ, держусь, и радость он приносит, и каждый день утешение, и какие-то исправляют недостатки, ошибки, выправляют все, помогает, помощь на каждом, каждую секунду жизни благодарю. Благодарю и поздравляю с этим великим праздником. Зимней памятью, вот так красиво звучит. Зимняя память Архимандрита Рафаила. Здравствуйте, Дмитрий из Киева. Сегодня я приехал к батюшке. Срам под открытым небом почить память его, с половиной рез, и поблагодарить батюшку за всю его помощь, что батюшка во всем помогает и от работы недавно, вроде бы как потерял, сразу же нашел и вот, ну, в чем еще, только не попросишь, вот благодарю батюшку и за всю его милость, за доброту, за щедрость, за познание православия, истинного, вот, то что вот, с его помощью, с его проповеди я очень много узнал и очень благодарю за все, за вот, ну, помощи просто неверное количество. И по здоровью очень благодарю. И желаю всем побывать здесь, потому что здесь ну, уникальнейшее место. Здесь сколько раз где не был. Просто ты Бог, что тут ощущаешь. Поэтому приезжайте, почувствуйте. И все будет вас хорошо и здорово. Всех с праздником. Благодарю. Спасибо, господи. Я приехала из Богодухова, Харьковской области. Меня зовут меня Татьяна. Я збиралася до батюшки їхати 29-го, але у мене був приступ невралгія. Я, ну коротше, я не схотіла пити абсолютно ніяких лікарств, просила батюшку о допоможі, помолилась, і батюшка мене зцілів не тільки невралгію, а й болезні. І Я приїхала з такою радістю, така щаслива, радосна, поблагодарити нашого любимого дорогого батюшку Рафаїла. Це для мене таке щастя, така радість. Не тільки благодарю, я. вся моя сім'я, всі мої дітки, і внуки, і невістки, і дочечки, всі благодарять батюшечку Рафаїла. Моя щаслива сім'я, не тільки я. Я не то благодарю, благодарю батюшечку Рафаїла, любимого і старця, і нока Іванна, і Господа. І з такою радістю благодарю. Це щастя для мене більше нема на землі. Спасибо Господи, всіх, усіх, усіх, хто сюди приїжджає, всіх любим, всіх. Приїхали до батюшки, поздоровити його з великим святом, з днем зимової пам'яті. Хочемо побажати всім людям, які приїхали, щоб приїжджали почаще до батюшки. Благодарим батюшку за все, за його милость, за його доброту до нас. Молимося, просимо прощення всіх своїх гріхах і хочемо так, щоб і надалі побільше приїжджали бізочок. Щоб молилися до батюшки, просили його, бо зараз таке час в нас на сталишах. Куди їздити? Сюди до нашого дорогу, любимого батюшки, просити за мир в країні, просити за себе, за своїх діток. Спасибо Господи всіх і з святом. Спаси, Господи.